Привет, мой дорогой зритель! Сегодня чудесный день, но, к сожалению, нет ветра, но я все равно пошла делать кайт в надежде, что хоть немного я могу понаслаждаться. Посмотрите, какой красивый пейзаж, просто вау, сказка! Поэтому сейчас мы будем надувать кайт. Прекрасная у нас тут памп, бомба, насос, как хотите называйте. Очень не люблю этот процесс, но это очень-очень важно. Все, конечно, меня отговаривают: Алина, зачем ты сейчас надуваешь кайт, потому что ветра все равно нет. Но Алина, упрямый козерог, все равно стоит на своем и продолжает качать кайт. Ветер, конечно, слабоватый, вам кажется, что ветер есть, но для кайта это вообще ничего. Но я все равно в надежде, что я могу хотя бы чуть-чуть помочить свою жопку, продолжаю все-таки собирать свое снаряжение. Кайт у меня, конечно, небольшой, не маленький, самое то для меня. Я не люблю 12 метров, но вот это очень важный процесс — закрепить кайт очень плотными узлами, чтобы он никуда не улетел. Или я. Это самый важный процесс, чтобы узел был плотно завязан. Как вы видите, не одна я, дурочка, готовлюсь к погружению. Вот я готова. Идем поднимать кайт. И я, конечно, чувствую, что это зря, но нужно попробовать. Да-да, это тот самый момент, когда я матерюсь. Это, пожалуй, единственный момент в жизни, когда я матерюсь, потому что на меня почти упал кайт. И с этого момента я должна была понять, что мне не стоит идти в воду, потому что каждый раз, когда происходит какая-нибудь фигня на старте, происходит фигня в воде. Ну вот, пожалуйста, даже просто перекрутили все линии и веревочки вот эти вот. И уже нужно было понять, что Алина, притормози. Но когда я подняла кайт, меня просто, не знаю, как это объяснить. Ветер то поднимался, то кайт падал, но я все равно упрямая шла в воду. И вот они, прекрасные минуты свободы и счастья. Ветер, конечно, очень-очень слабоватый, но океанчик очень прекрасный, хотя очень много кораллов, чего я очень боюсь, когда нет ветра. И, конечно же, через несколько секунд произойдет то, чего я не хотела. Та-да-да-дам! Краш-кайт. Поднять кайт, конечно же, не получилось, ветра совершенно нет, автоспасения я не практиковала, обычно меня всегда спасали, либо вытаскивали с кораллового рифа, но тут я, конечно, пытаюсь как. Пришлось мне камеру, конечно, приостановить, я даже не знаю, как это произошло, но вот так. Сегодня, можно сказать, был страшный день, без ветра. Ну, бывает и вот так вот. Поплавали, пособирали свои снаряжения. Ну что, не всегда бывают моменты радости и счастья. Вот еще один человек, который приплыл, так скажем. Надеюсь, ветер к нам придет.